Из-за этой тупой ошибки в ремонте, которую допускает каждый второй, тебе придется переделывать всю отделку. Штукатурку нужно будет частично или полностью демонтировать, переделывать все примыкания, а возможно будет сделана уже чистовая отделка, это значит, что придется переделывать еще и шпатлевку. Подпишись, здесь все про стройку. Это происходит из-за того, что при покупке материалов, необходимых для вывода плоскостей штукатурной поверхности и углов, применяются дешевые аналоги. При этом при всем они выглядят так же, как и обычные, ничем не отличаются. Может быть ноунейм-производитель, может быть просто дешевый материал с рынка. И я говорю о металлических уголках, которые должны быть оцинкованными, но на самом деле ржавеют, и все это приходит в ужасное состояние.